Привет! Это я, медвежонок Винни. Это Ушастик, один из наших лучших друзей. Порой, когда идет дождь, на него нападает грусть и печаль. Впрочем, когда светит солнце, грусть с печалью тоже при нем. Получается, что наш ослик всегда уныл и печален. Будет время, еще поиграем? Пока! Думай, думай, думай. О, я как раз подумал про тигрулю. Похоже, ты тоже. Вот так совпадение. Ты верно вспомнил, какой он прыгучий-скакучий. Если так, то ты неплохо в нем разбираешься. Да, наш давний добрый друг Кристофер Робин. Он такой умный, всегда знает, когда будет вторник, в среду или на той неделе. Будет время, еще поиграем? Пока! Кролик тебе насажал, и я, о, землю в садике копал, и я, о, здесь копнет, там копнет, здесь и там, везде копает, кролик семьи насажал, и я. Из-за гор высоких скачет, из-за гор, из-за гор высоких скачет, из-за гор. Из-за гор высоких скачет, из-за гор высоких скачет, из-за гор. Из-за гор тигруля скачет, из-за гор. Если рад ты знаешь, это хлопни так. Если рад ты знаешь, это хлопни так. Если рад ты знаешь это, поделись своим секретом. Если рад ты знаешь это, хлопни так. Если рад ты знаешь это, хлопни. Где же суслик? Где же суслик? Где же он? Где же он? Вдруг тоннель он роет. Вдруг тоннель он роет. Может быть. Где же суслик? Будет время, еще поиграем? Пока! Мы придем его встречать, мы все придем.